Уважаемые коллеги, а что происходит? Мы в мае месяце зарегистрировали соответствующий документ. С мая месяца мы говорим, давайте принимать его согласно решению, которое утвердил комитет соответствующих, где лучшие специалисты привлечены. Нет. Мы хотим выборы проводить 25 октября. Почему? Вот студентов не будет тогда, студентов не будет сейчас. Ну, в мае выборы там, в июне выборы были, студенты еще были, их можно было провести. Теперь доводят ситуацию до абсурда. Доводят ее до того состояния, когда в канун э, заседания в Вильнюсе, а мы же прекрасно понимаем, для чего это делается, постав выборы в канун заседания в Вильнюсе. Огромное количество кандидатов, будут устроены наверняка какие-то провокации, потом будет рукой показывать и говорить, смотрите, что в Украине происходит, разве можно эту страну подписывать в зону свободной торговли и ассоциацию с Европейским Союзом? Это сознательно делается. Мы должны людям об этом открыто говорить. Я считаю, что это планомерно делается перед Вильнюсским саммитом для того, чтобы взбудоражить ситуацию в нашем государстве и показать, что мы несостоятельно здесь это сами. Мы будем заниматься, я вам сказал, мы будем думать, как выйти из этой ситуации.